Соревнования по мотокроссу в Манчегорске – событие яркое и зрелищное. Поболеть за спортсменов, да и просто посмотреть столь опасные и захватывающие соревнования, всегда приезжают немало не только манчегорцев, но и гостей из других городов области и регионов нашей страны. А участники съехались со всего северо-запада. Андрей Антипов из Манчегорска. В этом спорте он достаточно давно, но готов посоревноваться с молодыми гонщиками. Я работаю как бы в МЧС, вот. А свободное время вот занимаюсь и мотокроссом. Это мотокросс. Вот. Ну, заявился как бы и хочу это хоть принести очки. А вот самым юным участникам соревнований важен результат. Этим ребятам от 5 до 8 лет, но они уже настоящие бойцы. С большим рвением они старались обогнать соперников и прийти к финишу первыми. Кстати, удачный старт – это 80% успеха заезда. Не будут лететь лицо камни и пыль от колес соперников. Однако от падений никто не застрахован. Я сегодня стартанул первым, я а через три круга проехал первым, и упал, и орешки меня обогнал. Елисей Орешкин, впрочем, как и почти все юные гонщики, пришел в этот спорт по примеру папы. Мотоциклист из Боровичей немногословен, считает, что секрет успеха в мотокроссе прост. Надо тренироваться, учиться. Тренируются ребята даже зимой, и для этого не нужен специальный зал. Все занятия проходят на открытом воздухе. Я ставлю колеса шипами и катаюсь без, ну, по снегу, по льду, шипы зацепливаются и колесо спокойно проезжает Что и говорить, начинающим гонщикам, приехавшим на соревнования в качестве зрителей, есть к чему стремиться У ребят, конечно, очень неплохие навыки, да, таки далеко Есть чему получить. Конечно вот так и прошли два дня соревнований. Подрыв моторов и ободряющие крики болельщиков мотоциклисты ощущали огромный выброс адреналина и утоляли свою жажду скорости, а зрители получали заряд драйва и позитива. Кто знает, быть может, после таких зрелищных соревнований гонщиков в городе металлургов прибавится. Тем более, что манчегорцы в споре железных коней не сплоховали. Сергей Закурдаев одержал победу в классе ветераны. Две серебряных медали завоевал самый титулованный пилот motox Алексей Игольницын. Святослав Телешев, Иван Банковский и Даниил Горичевский стали бронзовыми призерами.